Это программа «Донбасс Реалии» на радио «Свобода». Я Алексей Мацука. Приветствую вас. Сотни тысяч жителей Донбасса были вынуждены покинуть свои дома и рабочие места после начала вооруженного конфликта в 2014 году. Разрушенный войной Донбасс стал настоящей зоной безработицы по обе стороны линии разграничения. Сегодня в нашей программе. Убегая от войны, люди теряют не только крышу над головой, но и постоянный заработок. У меня была работа в Луганске. Закрыли мост, то есть все. Меня ждали там вот, фабрика открылась, ну, пришлось рассчитаться. Не просто с трудоустройством и на оккупированной территории. Вот у меня несколько высших образований, очень было трудно найти работу. За благоустройство территории местной больницы переселенцы получают ваучеры на продукты. Люди не будут иметь такого стимула к иждивенчеству, когда вот идет только выдача гуманитарной помощи. Проблема безработицы среди переселенцев остро стоит в Луганской области. Подконтрольная Украине часть региона сельскохозяйственная, а переселенцы в основном имеют промышленные и технические специальности. В службе занятости им предлагают только низкооплачиваемые общественные работы. Еще тяжелее трудоустроиться переселенцам, поселившимся при фронтовых районах. Станично-Луганском центре занятости на учете стоит более 50 переселенцев. Одна из них – Валентина Журавлева. После того, как ее дом на оккупированной территории серьезно пострадал от боевых действий, перебралась к родственникам в станицу Луганскую. До войны работала швеей обуви и получала хорошую зарплату. Я полностью собираю модели. Мы на Италию шили 10 лет, и у итальянца на обувной фабрике работала. Не может найти работу и швия из Луганска Светлана. После переезда в станицу она занялась огородничеством. Но из-за нестабильной ситуации получить хороший урожай ей не удается. Ты садишь картошку и думаешь, а ты ее уберешь или нет? А свет отключат, вода будет или не будет? То есть если где-то люди, может быть, живут то и надеются на что-то, то, то есть, здесь как бы... Да, живешь одни а недели. Проснулся – хорошо. Светлана рассказывает, швейная фабрика, на которой она трудилась до войны, в Луганске и сейчас работает, однако ежедневно туда ездить нет возможности. Пункт пропуска в станице сейчас закрыт. У меня была работа в Луганске. Закрыли мост, то есть все. Меня ждали там год, вот, фабрика открылась, ну, пришлось рассчитаться. Вот. Точно так же муж, то есть на данный момент он пошел в город, там работа появилась, назад вернуться не может. В сельскохозяйственном районе, в котором рабочих мест не хватает и на местных жителей, трудоустроить переселенцев по специальности не могут. Предлагают только общественные работы. Рынок труда у нас ближайший – это Луганск. Мы держались, скажем так, у нас по статистике свыше 6 тысяч человек ездило с нашего района, например, и работало там. Вот по этой ситуации, да. Многие люди остаются без работы именно из-за ситуации. Тем, кто обращается за помощью в трудоустройстве, выплачивают компенсации и дают возможность переучиться. Не отказывают даже тем, у кого в трудовой книжке есть штамп непризнанной республики. Луганская народная республика, ГЗОД, допустим, уволен 38. 38 статья какого-то там э, кодекса ЛНР. Безработные уверены, что деньги нужно вкладывать не только в восстановление разрушенной инфраструктуры, но и в создание рабочих мест. Вот если бы я был, допустим, премьер-министром или кем угодно, я поехал бы в Германию и сказал бы Ангела Меркель, пожалуйста, дайте нам толкового человека, который нас выслушает. Мы бы ему сказали, вот станица, она не рассчитана на, на то, чтобы, допустим, такой наплыв этих всех переселенцев там обеспечить работу, это, изучить этот рынок, а немцы это сделают буквально 2-3 месяца. Потом дадут деньги конкретно, не так просто деньги, чтобы их украли, а деньги скажут, вот ими именно построить надо, именно то-то, то-то нужно построить. И э, тут будет, допустим, 100 рабочих мест. На сегодняшний день в подконтрольной Украине части Луганской области официально статус безработных получили почти 3000 переселенцев. Виктория Лымарь, Петр Шкоркин, Донбасс Реалии, Радио Свобода. Гость Донбасс Реалии, исполняющий обязанности председателя Государственной службы занятости Украины Сергей Кравченко. Добрый день, Сергей. Добрый день. Спасибо, что нашли время для Радио Свобода. Вы можете сказать, какая сейчас ситуация с трудоустройством вынужденных переселенцев и существует ли какая-то отдельная программа, может быть? Ну, на сегодняшний день у нас одна из программ – это есть ваучеры, которые мы выдаем переселенцам и атошникам, которые хотят улучшить свои какие-то навыки для того, чтобы трудоустроиться. Также у нас есть 11 центров профессионального технического образования, где мы можем переобучить каждого, кто к нам обратился, на любую профессию, какую он выберет. Это, как правило, рабочие профессии. Почему рабочие? Потому что в первую очередь на сегодняшний день рынок труда требуется рабочие специальности. На сегодняшний день это самые востребованные. И хочу вам при привести один пример, что, допустим, у нас слесарь может получить до 20 тысяч. Это зарплата хорошего менеджера на каком-то предприятии. Может быть, точно такая же. В банках сколько люди получают. Поэтому не нужно бояться рабочих специальностей. Также у нас есть льготы для работодателей. Мы возмещаем средний заработок за трудоустройство АТОшников или ВПОшников. Но хочу сказать, что работодатели этим не активно пользуются. Почему-то есть очень много проблем Это с атошниками, ВПОшниками. Это психологическая реабилитация. Мы сегодня хотим Всемирная организация Здоровья запустить такой проект. Это психологическая реабилитация этих людей. Потому что люди, кто-то потерял близких, кто-то здоровье, кто-то потерял все имущество. Это очень сложно. У нас 1,7 миллиона внутренне перемещенных лиц, которые на сегодняшний день с таким сталкивалось очень мало стран в мире, и они нам вряд ли даже могут помочь. Мы обретаем какой-то свой опыт. Поэтому в этих переходных положениях мы ищем любые возможности международных организаций, которые нам могут помочь. Мы сегодня есть у нас единоразовая выплата, это на открытие собственного дела. Если у вас есть какое-то желание и очень много, вот у нас, к примеру, есть один из атошников, который получил единоразовую помощь для того, чтобы открыть свое собственное дело. Он шьет форму для атошников. Он говорит, он знает, какая эта форма должна быть как она должна выглядеть и какой функционал у нее должен быть. Он взял единоразовую помощь, и сегодня в Белой Церкви он шьет форму для атошников. То есть есть маленькие микропроекты, бизнес-проекты, которые мы готовы дать деньги, научить вести свое собственное дело. У нас как раз есть из Краматорска небольшая иллюстрация убегает войны, люди теряют и крышу над головой, и постоянный заработок. А найти работу непросто. Об этом говорят сами переселенцы. В Донецкой области для таких людей международные организации, чиновники и активисты организовали проект «Еда за работу». Подробности в нашем сюжете. Юлия, переселенка из города Ждановка, работу найти не может уже в двух областях. Почему приехали сюда? Потому что в Сумской области, в центре занятости, они говорили, я говорю, дайте мне хотя бы уборщицу. Они не могли предоставить, говорят, у нас говорят, своих хватает. Похожие истории у многих переселенцев – Постоянной работы нет. Ну, адекватную работу своей специальности не мог найти. Я раньше работал менеджером в автосалоне. Временная работа в рекламном агентстве, промоутером. Ну, в принципе, там всякие раздачи листовок, газет такое. Для безработных переселенцев в Донецкой области стартовал проект «Food for Walk» – «Еда за работу». Люди за труд получают ваучеры на еду в местном супермаркете. Например, в Краматорске 178 переселенцев благоустраивали территорию местной больницы. Представители муниципалитета рады помощи. Никогда бюджетная организации города не, не обладали таким объемом рук, и таких больших каких-то ресурсов человеческих для того, чтобы осуществить всю эту работу. Но кроме физической работы в проекте есть и моральный аспект. Об этом говорят волонтеры. Люди не будут иметь такого стимула к иждивенчеству, когда вот идет только выдача гуманитарной помощи. То есть а здесь вот получается, что и переселенцы а, хотят внести свой вклад в а, принявшие их города. В Донецкой области в социальных работах участвует более 2000 человек. В будущем условия могут изменить это не будет разовой акции, но вполне возможно, что направление будет слегка меняться. То есть вот на данный момент, во-первых, это пилотный проект, сейчас мы, это наши первые работы. Мы хотим посмотреть, как люди его воспринимают, насколько это успешно. А в будущем мы будем непосредственно менять уже направление. И, наверное, скорее всего, более к, к сельскохозяйственным работам. Такие социальные работы планируют организовать и в Луганской области. Сергей Горбатенко для Донбасс Реалии, Радио Свобода. В студии Радио Свобода исполняющий обязанности председателя Государственной службы занятости Украины Сергей Кравченко. Сергей, скажите, не вызывает ли какого-то, может быть, возмущения, что переселенцам выдают еду за работу и не нуждающимся людям. Ну, это вызывает возмущение по одной простой причине, потому что в нашем центре в Краматорске и в Северодонецке открыты на сегодняшний день центр профессионального технического обучения, где вас могут научить пользоваться компьютерами, где вас могут научить предпринимательской деятельности, что вам делать. Мы были совместно с организацией Проон на деньги японцев мы открыли эти компьютерные классы. И также мы, кстати, открыли реабилитация инвалидов и как можно быстрейшее восстановление этих инвалидов, и чтобы они приступали к рынку труда. На сегодняшний день в госслужбе занятости разрабатываются дистанционные курсы, которые мы можем обучить, профессии, которые, по которых возможно обучить через дистанционно. И также вот женщина, которая была до этого, которая говорит, что она швия, на сегодняшний день в госслужбе занятости есть меморандум о сотрудничестве с компанией «Арбер», и компания Арбер сегодня требуется швей. Мы готовы обеспечить швеем. Что и... вам известно о ситуации на неподконтрольных территориях? Насколько <клев> там сегодня, оставаясь там, можно как-то найти возможности для трудоустройства? Ну, на сегодняшний день государственная служба занятости не мониторит, что происходит на неподконтрольных территориях, так как это не есть территория Украины, к сожалению. И я думаю, что в ближайшее время все-таки война закончится, и у нас для этого есть проекты. У нас сегодня есть очень много проектов, это с USAID, это Международная организация миграции, это ПРООН, это другие международные организации, которые под патронатом послов или даже королевы Великобритании есть проект. И в первую очередь мы на сегодняшний день говорим, что завтра в стране Особенно Донбассу нужны рабочие специальности, такие как строители, потому что Донбасс нужно будет отстраивать. Поэтому мы на сегодняшний день готовы. И те люди, которые говорят, что они не могут найти работу, вот я вам могу привести пример. На сегодняшний день рынку труда нужно 5000 продавцов, которые стоят. У нас сегодня есть вакансии в Госслужбе занятости. У нас сегодня стоит, допустим, 2000 механизаторов. Нужно рынку труда Украины. Ну, я думаю, все это есть на сайте вашей совершенно ведомства, верно. и ну, Любой желающий может совершенно найти. Совершенно верно, эту без проблем. Информацию. Хочу сказать следующую проблему: что очень много переселенцев, которые приезжают, им выгоднее получать помощь по безработице, чем идти на работу. Тут тоже очень Но много это, моментов. Это возможно да. личное дело каждого да. из граждан Украины. А вот что касается оккупированной территории, то наши журналисты. Провели опрос, легко ли найти работу на территории, которую контролируют сепаратисты. Давайте посмотрим. Даже если здесь и есть работа, то у нас что работает? Рынки и соцслужбы какие-то. Все. Где? У нас что, заводы работают? Что-то есть? Нет у нас ничего. Пошли в центр занятий, нам дали адрес, пошли сюда работать. Мы вот уже полгода работаем. Я думаю, что трудоустройство в Луганске начинает уже прихорашиваться, смотрится на ноги, понимаете. Очень плохо. У меня несколько высших образований, очень было трудно найти работу. Сейчас работаю в детском центре. У меня были взрослые студенты, сейчас маленькие детки. Ну, нормально. Ну, понятно, что, конечно, с оплатой очень... Зарплаты маленькие, вы сами знаете. А цены у нас выше, чем в России. Да кто хочет работать, тот найдет работу. Зарплат больших, конечно, не найдете, а чтобы прожить немножко можно. Сейчас два, два только места. Лео 2 и Зеленстрой. И все. А заводы все стоят. Хотелось, чтобы заводы запускались. Ну, что-то почему-то нет. Много молодежи без работы сидеть. В студии «Радио Свобода» исполняющий обязанности председателя Государственной службы занятости Украины Сергей Кравченко. Сергей, как вы прокомментируете такие отзывы людей, граждан Украины, которые остаются на временно оккупированных территориях? Я хочу сказать, что в принципе перспективы развития в этих регионах нет, потому что продукцию у них сегодня никто не покупает. И скорее всего, что там будет ситуация ухудшаться, и я очень сомневаюсь в том, что рынок труда будет развиваться. Если не работает экономика, не может развиваться рынок труда. Вместе с тем вы говорите, что существуют высокооплачиваемые вакансии, которые позволяют людям жить самодостаточно и уверенно в себе. Но наши журналисты изучили ситуацию во Львове, где также находятся переселенцы из Донбасса, и люди жалуются, что денег не хватает даже на аренду жилья. И одна из таких историй в сюжете Галины Терещук. Павел Новик с женой, дочерью, а еще собакой и кошкой переехал во Львов в летом 2014-го. В Авдеевке у семьи остался собственный дом, который годами ремонтировали сами. Сад и огород, за которым ухаживали. Павел и жена работали в образовании. Дочь уже во Львове закончила обучение и работает. Семья снимает жилье возле Львова. чи в серпні, чи в вересні вже нас перевели на вимушений простой, і я отримав що 700 гривень там, зарплатні. Ну, невелика пенсія я і маю. І, це, і, ну, в принципі, вистачало на те, щоб сплатити оренду. На, на, на той час сплатити оренду трохи комуналку. І, ну, треба було шукати роботу. Розумієте, що офіційну роботу ну, ну, складно. Имея техническое образование, различную квалификацию, Павел Новик сначала работал водителем маршрутки, помогал соседу ремонтировать автомобили. Потом друзья помогли официально трудоустроиться дистанционно. В принципе, за півроку рік я нашел себе засоби для існування. Тобто жити на сегодняшний день, ну, я маю гроші. Навіть з урахуванням оренди, що зайві я вважаю, зайві кошти, так ну я маю такі гроші, але я не маю не маю перспективи. Завтра, не дай Бог, що трапляється. Там хвороба, я втратив роботу з тих чи інших причин, або ще щось, вік, наприклад, і все. І я де на двірцевій площі. где я буду жить. Вот же, в чем идет вот в чем справа. Про тих зарплатах, про тих возможностях, которые есть в Украине, я никогда в жизни не зароблю. На... Ну, никогда в житті. Устроиться по специальности подавляющему большинству переселенцев очень сложно. Были и есть случаи, когда узнав, что человек Донбасса, работодатель отказывает в работе. Ведь более 70% переселенцев, проживающих на Львовщине, безработные. В основном люди с высшим образованием. Галина Терещук, Марьян Павлык для Донбасс Реалии, Радио Свобода. В нашей студии Сергей Кравченко, исполняющий обязанности председателя Государственной службы занятости Украины. Сергей, последний мой вопрос к вам. Скажите, не, не планируется ли создание специальное создание рабочих мест для вынужденных переселенцев? В России, например, на этом делается особый акцент. Например, на Урале объявили, что будет создано несколько десятков тысяч рабочих мест. Это подается в прессе как особая рекламная акция правительства. Нечто подобное ведется ли у нас? Ну, хочу сказать, что, во-первых, в России это только объявилось, и мы посмотрим, как это реализуется, потому что нам могут показывать очень много чего, но когда мы смотрим реалии сегодня жизни в России, то почему-то те, кто покинули Украину, возвращаются в Украину через несколько месяцев и говорят, что их вообще там не принимают. Хочу сказать, что на сегодняшний день мы изучаем эту ситуацию на сегодняшний день с международными компаниями, с международными организациями, и у нас есть одно из представлений, это некоторые регионы, которые экономически не развиты, это создание индустриальных парков или технопарков, где мы сможем часть людей, которые с высшим образованием, как вы сейчас говорите, какие, которые имеют навыки и способности технические там, и разные другие, то мы хотим создать индустриальный парк. Пока мы это изучаем как проект, но который будет реально выполним и который будет работать в сегодняшних условиях в нашей стране. Спасибо за участие сегодня в программе «Донбасс Реалии». Сергей Кравченко, исполняющий обязанности главы службы занятости Украины, был в студии «Радио Свобода». А нашим зрителям напомню, что этот выпуск программы «Донбасс Реалии» вы всегда можете найти на нашем сайте Украинской службы «Радио Свобода» или на YouTube-канале. Также рекомендую подписаться на «Радио Свобода» в социальных сетях, чтобы быть в курсе самых последних новостей как Донбасса, так и всей Украины. А сегодня на этом все. До свидания.